хочу сегодняшние размышления, сегодняшнюю проповедь начать с поздравления. Я хочу поздравить вас. Знаете, с чем? С тем, что нам, как адвентистам седьмого дня, открыта полнота истины в Иисусе Христе. Вас радует эта весть? Что нам открыта воистину полнота истины. Нам открыты нашей церкви, нашему движению, открыты такие истины, которые не открыты многим другим деноминациям. И наверняка вы согласитесь со мной, что нам открыта одна из тяжелейших книг Библии. Это книга Откровения. Сегодня у нас есть познание этой книги, и сегодня хочется заострить наше внимание именно на этой книге, потому что именно в книге Откровения есть что? Есть трехангельская весть, есть жизнь народа Божьего, есть пророчество, есть события последних дней. И есть очень важная весть, весть 7 церквам. И одна из этих вестей обращена к Ладикийской церкви, да, именно к тому периоду, в котором мы с вами живем. И хочется с вами вспомнить, что говорит Господь сегодня именно к Ладикийской церкви, и заострить ваше внимание особенным образом на одном из этих стихов. Давайте откроем наши Библии и прочитаем Откровение, 3 главу, с 14 стиха. Откровение, 3 глава, с 14 стиха. «И ангелу Ладикийской церкви напиши, так говорит Аминь, свидетель верной истины, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если б ты был бы холоден или горяч! Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазной мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Все стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил, и сел с отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам». Мы это послание к этой церкви все хорошо знаем, и не раз его слышали. И это послание обращено к христианам, которые находятся в теплом состоянии, которые не горят для Господа. И даже в этом плачевном состоянии они говорят, что они ни в чем не имеют нужды, что они богаты. Но знаете, в этом же послании открывается Божья любовь. Во-первых, здесь Бог признается нам в любви. Он говорит, кого люблю, того наказываю. И в то же время Господь что делает? В 20 стихе Он стоит, Он стучит и ждет, пока мы отворим Ему дверь. Знаете, я вот этот стих о стуке Иисуса Христа в двери слышал множество раз. Наверняка и вы многие проповеди слышали, где и звучали призывы: вот, Иисус стучит в двери вашего сердца, открой эту дверь. Очень часто такие призывы, наверняка вы слышали. Я слышал тоже, и вот однажды я задался одним вопросом. Я не мог понять, если я уже на сегодняшний день являюсь христианином, если я сегодня уже принял крещение, я принял Иисуса Христа в свою жизнь, своим Спасителем, я являюсь активным, можно сказать, деятелем в церкви, я возвращаю Господу десятину, я не употребляю свинины, каждое богослужение в субботу не пропускаю, так зачем Иисус ко мне постоянно стучит? Ведь я уже Его впустил, я уже новое творение в Иисусе Христе. Зачем Иисус стучит в двери моего сердца? И я не мог понять. И вот я помню, однажды размышлял, это буквально недавно, размышлял над этим стихом. «Се стою у двери и стучу». Знаете, и Бог послал мне одну такую иллюстрацию, одну такую параллель, которая помогла мне понять, что же Господь хочет сказать мне этим стихом. Я хочу, чтобы сейчас каждый из вас включил ваше воображение.
Вы умеете в воображении рисовать какие-то картинки, да? И вот представьте, что наше с вами сердце – это огромный дом. Огромный дом, наше сердце. И в этом доме множество комнат. Очень много дверей, множество комнат. И на каждой двери висит какая-то табличка. Каждая комната как-то называется. И вот в один момент в вашей жизни вы слышите стук. И вы знаете, что стук в входную дверь вашего дома. И вы знаете, что там стоит Иисус Христос, который хочет зайти, быть гостем в вашем доме, вечерять с вами, дружить с вами. И вот у вас появляется огромное желание открыть эту дверь и впустить Иисуса Христа внутрь вашего сердца. И вы это делаете, вы впускаете Христа, и Он уже внутри вашего дома, внутри вашего сердца. И многие думают, что на этом все. Все, Иисус в доме моего сердца. Но знаете, приходит немного времени, и вы слышите снова стук. Опять стучит. Вы понимаете, что за входной дверью никого нету, что этот стук где-то здесь рядом. Вы оборачиваетесь и видите, что Иисус стучит в одну из дверей комнат. Вы вначале, может быть, немножко не в недоумении, почему Он стоит и стучит в двери другой комнаты. Вы подходите ближе, смотрите, в какую комнату стучит Иисус Христос, и название на этой комнате – «Образ жизни». Вы задаете вопрос Иисусу Христу: «Господи, зачем ты стучишь в эту дверь?» На что Иисус отвечает: «Дорогой друг, только ты можешь открыть эту комнату мне, потому что ключи от этой комнаты, они также хранятся у тебя». Тогда мы можем задать вопрос: «Господи, а что ты хочешь там делать в этой комнате? Зачем тебе туда? Какова цель, чтобы ты был в этой комнате?» На что Христос мягким голосом отвечает: «Дорогой друг, желание моего сердца побывать в каждой комнате твоего сердца, чтобы осветить эти комнаты своим светом, осветить каждый темный уголок твоего дома». Дорогая церковь, желание Христа сегодня навести порядок в каждой комнате нашей жизни. В каждой. Вынести весь ненужный хлам, который там, возможно, собрался за многие годы. И, как я говорил, в нашем жизненном доме много комнат с разным названием. Это может быть внешний вид, это может быть образ жизни, питание, семья, воспитание детей, отношения, финансы, свободное время, отдых. Это множество разных комнат с разным названием. И сегодня я хочу задаться вопросом вместе с вами: впустил ли я Иисуса в каждую комнату своего сердца? Впустил ли я Христа в каждую сферу своей жизни? Имеет ли Он доступ во все наши сердечные комнаты? Возможно, в нашем сердце есть такие комнаты, где висит табличка «Вход воспрещен». Возможно, эти комнаты самые любимые, мы никого не хотим туда пускать, даже самого Господа Иисуса Христа. Возможно, мы думаем, что там маленькая комнатка, там такая каморка совсем, что там Иисусу делать? Возможно, мы не придаем слишком большого значения каждой комнате нашей жизни. Что сегодня прячется за дверями такой комнаты, как свободное время? Вот чтобы сегодня Иисус, стоя вот перед этой дверью в вашем сердце, в вашей жизни, открыв, что бы Он там увидел? Как вы сегодня, как церковь, как христиане, как вы проводите свое свободное время? Возможно, открыв эту дверь, Иисус увидел бы бесконечный просмотр сериалов или фильмов, или бесконтрольное листание ленты в Фейсбуке или в Инстаграме. Возможно, это бесконечное прослушивание мирской музыки. Как сегодня мы, как народ Божий, обращаемся с тем даром времени, талантом, который доверил нам Господь? Действительно ли мы своим свободным временем и временем прославляем нашего Господа? Навел ли там Господь порядок? Зашел ли Иисус в эту комнату?
А дали ли мы ключи Иисусу от этой комнаты? Это даже более серьезный вопрос. Не просто открыть эту комнату, не просто дать ему возможность навести там порядок, но и отдать ему ключи и сказать: ты хозяин, ты распорядитель в этой комнате. Знаете, и вот этот обход комнат Христом можно назвать с процессом освящения в нашей жизни. Потому что процесс освящения, он касается всех наших жизненных сфер. Когда Господь входит в нашу жизнь, Он входит и во все сферы. Меняется наша жизнь, меняется наш образ жизни. И желание Иисуса сегодня, чтобы наша комната, каждая наша комната светилась чистотой. Чистотой Его праведности и чистотой Его святости. Но самое интересное, знаете что? Что у нас, как у людей, нету сил, собственных сил очистить эту комнату. Только сам Иисус может это сделать. Но только для этого надо сначала открыть Ему эту дверь. Открыть эту дверь, чтобы Иисус туда зашел. В Библии, в 1 Фессалоникийцам 5 главе 23 стихе написано: «Сам же Бог мира да осветит вас во всей полноте». Во всей полноте, во всех ваших жизненных комнатах. И ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранится без порока в пришествии Господа нашего Иисуса Христа. Мы видим, христианство – это не только вопрос духовных вещей. Бог открывает через Библию, что Он хочет осветить все жизненные сферы. И наше тело, и наш дух, и нашу душу. Наше духовное видение обострить Он желает. Он хочет осветить наше физическое тело, дать нам физическое здоровье, дать эмоциональное здоровье и правильное восприятие этого мира. И в этих стихах Бог говорит о каждой комнате нашего сердца, о каждой сфере. В первом послании к Коринфянам, 3 главе, Господь называет нас не просто домом. Господь называет нас Божьим храмом. 1 Коринфянам, 16 глава, 17 стих. «Разве вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог, ибо храм Божий свят, а этот храм вы». Во 2 Коринфянам 6 главе 16 стихе говорится: «Какая совместимость храма Божия с идолами?» Какая совместимость храма Божия с идолами? «Ибо вы храм Бога живого. Как сказал Бог: вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом». Другими словами, Господь говорит: вселюсь в их дом, вселюсь в их сердце, и буду ходить в их сердце, и буду их Богом, а они будут воистину моим народом. Бог желает сегодня посетить каждую комнату вашего сердца, каждую сферу вашей жизни. Именно по этой причине вы так часто слышите стук в дверь. Именно по этой причине Иисус желает спасти каждого из вас. И мечта Иисуса Христа, чтобы мы все вместе, и не только мы, были в вечности вместе с Ним. Именно по этой причине Он до сих пор стучит. Вы помните историю, записанную в Евангелии от Матфея, 21 главе? Это история об очищении храма. Да? Матфея, 21 глава. И прочитаем 12-13 стих. Вспомним, что же там происходило. 12 стих. «И вошел Иисус в храм Божий, и выгнал всех продающих и покупающих в храме, и опрокинул столы миновщиков и скамьи продающих голубей, и говорил им: написано: дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников». В Марка, 11 главе, описывается точно эта же история. 15-17 стих написано: «Пришли в Иерусалим, Иисус, войдя в храм, начал выгонять продающих и покупающих, и столы миновщиков, и скамьи продающих голубей Он опрокинул, и не позволял, чтобы кто пронес через храм какую-либо вещь.
и учил их, говоря: «Не написано ли, дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников». Знаете, я эту историю читал множество раз, но всегда на нее я смотрел как на что-то, так сказать, физическое. Я не видел в этом духовного контекста. Я видел, что Иисус пришел в настоящий храм, опрокинул столы, выгнал миновщиков, очистил храм. Но если сегодня подумать об этой истории в контексте той темы, о которой мы сегодня говорим, о очищении храма, о очищении нашего сердца, об очищении каждой сферы нашей жизни, Иисус может совершить точно такую же реформу и в вашем сердце. Он может выгнать всех миновщиков, всех менял, опрокинуть все столы, выгнать всех идолов. Это может сделать Господь. Он может очистить каждую комнату вашей жизни. Дорогие друзья, слышите ли вы сегодня стук Иисуса Христа в вашу жизнь? В какую именно комнату сегодня стучится Иисус Христос в вашей жизни? Возможно, это комната под названием «работа», где происходят нечестные сделки или где не платятся налоги. Возможно, это комната образ жизни, где постоянно мы употребляем вредную пищу и губим себя вредными привычками. Возможно, это комната отношения, где мы можем заниматься блудом или вступаем в интимную связь до брака. Возможно, это комната мысли, где мы постоянно завидуем, осуждаем, критикуем или смотрим на кого-то с вожделением. Возможно, это комната финансы, где мы обкрадываем Бога десятинами и приношениями. В какую именно комнату сегодня стучит Господь в вашей жизни? Открыты ли все эти комнаты для Христа? Отдали вы ли ключи от каждой комнаты Иисусу Христу? Сегодня в утреннем страже была очень четкая мысль, которая созвучна о том, о чем мы сегодня с вами говорим. Была такая цитата. «Нам может казаться, что несколько правильных поступков и хороших мотивов служат доказательством нашей праведности. Но Бог требует всецелого посвящения. Он не примет частичной верности. Мы должны отдать себя Ему без остатка. Иначе наша жертва не будет принята». Понимаете, Господь призывает нас сегодня к полному посвящению. Не просто посвящение раз в неделю или 2 раза в неделю, в субботу сходить на богослужение или в середине недели встретиться на домашней церкви. Господь призывает нас быть посвященными христианами, когда все двери наших комнат в нашем сердце, когда они открыты для Христа, когда вот эта связка ключей от всех этих комнат, она в руках не наших, а в руках Иисуса Христа. Знаете, в этой истории об очищении храма есть очень важный момент. В одном из Евангелий написано: Иисус, войдя в храм, начал выгонять. А в другом Евангелии написано: «И вошел Иисус в храм и начал выгонять». Вы видите, с чего все начинается? Сначала Иисус должен войти в наше сердце. Вначале Иисус должен войти в эту комнату, чтобы мы Ему открыли и сказать: «Господь, мы готовы». Такие истории есть. Одна из таких историй записана в Евангелии от Матфея, 19 главе. Евангелие от Матфея, 19 глава. И давайте мы прочитаем, вспомним ее. Эта история записана с 16 по 22 стих. Матфея, 19 глава, с 16 по 22 стих. «Когда он выходил в путь, подбежал некто, пал перед ним на колени и спросил его: „Учитель благий, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?“ Он же сказал ему: „Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди“. Говорит ему: „Какие?“ Иисус же сказал: „Не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать“,
и люби ближнего твоего, как самого себя». Юноша говорит ему: «Все это сохранил я от юности моей. Чего еще недостает мне?» Иисус сказал ему: «Если хочешь быть совершенным», а я думаю, мы все хотим быть совершенным во Христе Иисусе. «Если хочешь быть совершенным, пойди, продай имение твое и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, и следуй за мной». Услышав слово сие, юноша отошел с печалью, потому что у него было большое имение. Мы все прекрасно знаем эту историю. Мы знаем, что это история о богатом юноше, который был местным начальником, у него было большое имение, и он занимал достаточно высокое положение в обществе. И смотря на него, мы можем увидеть, что этот юноша, он был верующим человеком. Он был верующим человеком. Как он мог, как он понимал, он соблюдал заповеди. И вот он встречается с Иисусом Христом. Наверняка он считает, что все комнаты, в принципе, в его жизни, они открыты для Христа и для Бога. Ну вот, Иисус подходит к той заветной двери, которая была у него закрыта, к двери финансы, и он стучит туда. Он хочет туда войти с целью, чтобы осветить, чтобы очистить, чтобы расставить правильно жизненные приоритеты, как мы слышали сегодня в утренней проповеди. Знаете, и, наверное, он, судя по этому диалогу, я вижу, что он предлагал Иисусу войти в другие комнаты. Он говорил: «Иисус, войди в комнату отношения с родителями, ведь я почитаю отца и мать. Войди в отношения работы, ведь я никому не лгу. Войди в комнату семья, я не прелюбодействую. Войди в те комнаты, там у меня порядок, войди туда». Но Иисус стучит совершенно в другую комнату. Он стучит в ту комнату, где он знает, что нужно его присутствие. Это комната под названием финансы. Но богатый юноша, к сожалению, не готов был открыть эту комнату ему. Именно по этой причине он отошел с печалью, потому что у него было большое имение. Это была его самая любимая комната. Дорогие друзья, если в вашей жизни любимые комнаты, в которые вы не готовы впустить Иисуса Христа. В книге «Желания веков» мы можем найти такую цитату. «Молодому начальнику была предложена высшая святость Божья». Молодому начальнику была предложена высшая святость Божья. Он получал преимущество стать Сыном Божьим и сонаследником Христу в небесном наследии. Но он должен был взять свой крест и последовать за Спасителем по пути самоотречения. Вот он, крест. Вот что становится сегодня помехой открыть каждую комнату. Наша неготовность или нежелание следовать путем самоотречения. Ведь мы так любим некоторые вещи в нашей жизни. Знаете, я переживал такой опыт с социальными сетями. В один момент Бог призвал меня удалиться с Фейсбука, ВКонтакта и многого другого. Вы думаете, это было просто? Нет, это было очень тяжело. И когда Господь призвал меня удалиться, 2 дня я переживал великую борьбу в своем сердце. На коленях говорю: Господь, может, не надо? У меня там вся жизнь, у меня там все друзья, как я это сделаю? И чем больше я понимал, что мне это тяжело, тем больше я понимал, что мне это нужно сделать. Мне пришлось отречься от этого. Это мне было просто. Идти путем самоотречения – это непросто. Но это великое благословение, потому что именно этим путем шел Сын Божий, когда был здесь на земле, когда Он шел на крест. Путем самоотречения. В книге «Желания веков» написано про этого же богатого юношу. Ему хотелось обрести вечную жизнь.
но совсем не хотелось чем-либо жертвовать ради этого. Он хотел обрести вечную жизнь. Это было его искреннее желание. Но в то же время он не хотел чем-либо жертвовать, особенно таким дорогим, к чему было привязано его сердце. Дальше Божья вестница пишет: цена вечной жизни показалась ему слишком высокой, и он, опечаленный, отошел, потому что у него было большое имение. Дальше в этой же главе написано: суть учения Христа, вот это основа, суть учения Христа, суть учения христианства, суть учения христианства сводится к отказу от своего «я». Вот что значит христианство. Сводится к отказу от своего «я». Призыв к самоотречению нередко звучит слишком категорично, но не существует другого пути спасения. Не существует другого пути спасения для человека, как только отсечь то, что может пагубно отразиться на его характере. Помните стихи: «Лучше отсеки руку твою, чтобы тебе не попасть в гиену огненную и спастись». Дорогая церковь, другого пути нет. Вот оно, христианство. Посмотрите на Христа, посмотрите на последователей, посмотрите на апостолов. Это пути самоотречения. Это пути самоотречения, самопожертвования. Нету другого пути. Каждый из нас, дорогая церковь, пройдет свою Гефсиманию, пройдет свою Голгофу. И потом мы пройдем то, что прошел Иисус Христос, прославление. Это то, что Господь сегодня обещает каждому из нас. Но сначала будет Голгофа, будет Гефсимания. Но знаете, что самое чудесное? Что с нами будет рядом тот, кто это уже прошел. Разве это не благая весть? Разве это не чудесно? Бог сегодня призывает нас к полному посвящению, не половинчатому, не к ладикийскому состоянию, а к полному посвящению, к открытиям всех дверей нашего сердца, каждой сферы для Иисуса Христа. Мы с вами увидели, можно сказать, негативный пример, да, на примере богатого юноши. Но в Библии есть и позитивные примеры. Хочется обратить ваше внимание на историю, которая записана в Евангелии от Луки, 19 главе. И можем начать со 2 стиха читать. Луки, 19 глава, со 2 стиха. «И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, искал видеть Иисуса. Кто он? Но не мог за народом, потому что был мал ростом. И, забежав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть где? У тебя в доме. Сегодня мне надобно быть у тебя в доме, в твоем сердце, в твоей жизни. 6 стих. Смотрите, какая чудесная реакция Закхея. И он поспешно сошел и принял его с радостью. Какой контраст! Богатый юноша отошел с печалью, потому что для него это была великая жертва, а для Закхея это была радость, что Иисус хочет быть в его сердце, что Иисус хочет быть в его доме. Какой великий контраст! И 7 стих. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, встав, сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо». Кардинально другая реакция в сравнении с богатым юношей. Кардинально другая. Готовность к посвящению. 9 стих. Иисус сказал ему: «Ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама, ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшее». Мы знаем, что Закхей, он был богатым человеком, тоже богатым человеком.
И свое богатство он нажил нечестным путем. И вот он услышал этот стук, чудесный стук Иисуса Христа в его сердце. И Закхей под водительством Святого Духа, потому что это возможно сделать только под водительством Святого Духа. И в случае с молодым юношем Дух Святой тоже влиял на него, но он отказался от этого. От Закхей отозвался на призыв Божий. Он распахнул дверь входного дома, распахнул двери, работа, финансы, и сказал: Господи, заходи, я все отдам, кого обидел. Воздам вчетверо, забирай ключи, будь господином. Будь хозяином этого дома, будь хозяином моей жизни. В книге «Желания веков» на 556 странице написано про Закхея. Закхей принял Иисуса не только как временного гостя в своем доме, но как того, кто будет жить в храме его сердца. Дорогие друзья, желаете ли, чтобы Иисус воистину жил в вашем сердце? Чтобы Он был не просто гостем, который заходит время от времени, проведывает вас там, по субботам или в какие-то другие дни. Желаете ли, чтобы Иисус жил в вашем сердце? Готовы ли вы Ему отдать все ключи от ваших комнат, от всех жизненных сфер, чтобы Иисус навел там порядок? В 7 томе библейских комментариев написано: каждое предостережение, каждое обличение и настойчивая просьба, содержащаяся в Слове Божьем или переданные через посланных им вестников, является стуком в дверь сердца. Это голос Иисуса Христа, просящего впустить Его. Каждое предупреждение, каждое предостережение, каждое обличение, каждая настойчивая просьба – это стук Иисуса Христа в наше сердце. Дорогой друг, дорогие друзья, дорогие братья и сестры, стучит ли Иисус в ваше сердце? Стучит ли Он, возможно, в какую-то особенную, любимую вашу комнату, в которую вы не хотите никого пускать? Готовы ли вы Ему не просто открыть эту комнату, но и отдать от нее ключ, чтобы Иисус там был хозяином, чтобы Он был там распорядителем? И так как время коротко, как Иисус уже на пороге, Он скоро будет на этой земле, Он скоро придет, чтобы забрать нас в настоящий дом, то знаете, друзья, хочется сказать призыв: время пришло. Сегодня день спасения. Сегодня есть возможность открыть эти двери. Завтра ее может не быть. Сегодня день спасения. Сегодня есть возможность открыть эти двери. Какова будет сегодня наша реакция на стук Иисуса Христа? Мы откроем с радостью, как сделал это Закхей? Или мы с печалью отойдем? Какова будет наша реакция? В книге Откровения, 3 главе, вот этих стихах, которые мы читали, последний 22 стих говорит: «Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам». Дорогие друзья, слышите лично вы, что Бог посредством Своего Духа говорит вам сегодня лично? Я хочу пригласить вас к молитве. Но хочу, чтобы вначале мы посвятили минуту тихим молитвам. Возможно, это будет молитва исповедания. Возможно, это будет молитва приглашения Иисуса Христа. Это ваше личное отношение с Богом. Поэтому приглашаю вас в церковь встать и помолимся в тихих молитвах, а потом завершим такой одной общей молитвой. Давайте обратимся к Господу.
Дорогой Господь, Боже, мы благодарны Тебе за это мгновение, когда мы можем быть перед лицом Твоим. Мы благодарны за то, что сегодня мы можем называться Твоими детьми. И мы благодарны за то, что Ты сегодня стучишь в двери нашего сердца. За то, что Ты стучишь не просто во входную дверь, а в дверь каждой нашей жизненной комнаты. Господи, мы знаем, что Ты делаешь это с благой целью, чтобы осветить нас, чтобы очистить нас, чтобы подготовить нас к вечной жизни. Господи, мы воистину желаем сделать это. Ты видишь сердце каждого. Ты знаешь, какую борьбу кто переживает. Господи, мы просим, помоги. Помоги, яви свою силу в нашей жизни, чтобы мы победили всякий грех, чтобы мы действительно могли жить такой жизнью, которой Ты желаешь от нас. Господь, я прошу за эту церковь, излейся Твоим Святым Духом на каждого брата и сестру. Помоги, Господь, прийти к полноте истины Твоей сегодня, Господи. Помоги открыть эти двери каждому и помоги одержать победу. Ведь Ты сказал в этой же вести к Ладикийской церкви: побеждающему дам сесть на престоле вместе со мною. Господи, мы желаем этого. Мы желаем быть в вечности. Мы желаем быть вместе с Тобой и быть на престоле Твоем. Господи, благослови Твой народ и научи нас ходить путем самоотречения, не бояться никаких жертв, Господь, и чтобы на наших устах всегда Тебе была хвала и честь. Ведь только Ты можешь совершить это освящение, только у Тебя есть сила для этого. И мы благодарны Тебе за эту возможность, за очередной стук в наши сердца. И мы верим, Господь, и знаем, что Ты сильно любишь нас, потому что Ты отдал Сына Своего ради нашего спасения. Слава Тебе за все и благодарение. И просим это мы все во имя Христа Иисуса. Аминь.